пережить это говно, уже пишут в чате. Всем привет, а мы на Лорочи. Мы на Лорке играем шпионом, дети шпионов, блядь, такой фильм есть. Вот мы тоже что-то из разряда шпиона такого. Ч-ч-ч, мы едем, а будем смотреть, как будто изнутри машины, вид от первого лица. Так, догоняем Т-44-го. Сука, пододвинься. У нас габариты, куда-то нахуй, или нас так. Мы играем в шпион. Так, куст. Нет, такое впечатление, что это летит муха такая. Полет мухи, гора. Камень какой-то. Такая, опа. Это полет мухи, она села на камень. Такая, принюхалась. И в ожидании. Осматривает местность, природу, горы, все дела. Можно даже отключить интерфейс и вот так вот посмотреть. Вон там впереди такие, пиздатая картинка такая, блядь. Зима, ну там не зима, а горы, там уже все заснежено, все дела, блядь. Идут, так, здесь, мы уже в качестве, блядь, нихуя не это. Мы в качестве уже, блядь, беспилотник. У нас, блядь, беспилотник такой. Так, все. А у нас там, блядь, идут споры нахуй в чате. У кого нефть дорогая, у кого, блядь, дешевая, кто где живет, блядь. Ну почему в России бензин дорогой, блядь? Почему нахуй, где сколько нефти баррели, блядь? Ёб твою мать, нет, это они играют в танки. Я хуею, блядь. Аналитики, я ебу. А наша пчела опять полетела. Беспилотник, так, это что такое? Это непонятно. Гора, блядь. О, опять красивый вид, блядь. Опять пиздатый красивый вид. Все у нас перед нами открывается. И мы полетели в озеро. Так, опускаемся на беспилотнике, нахуй, опускаемся. Летим. Приближаемся опять, к этому же опять Т-44. Кто это? И мы начинаем с беспилотника ебашить, нахуй. Нихуя себе, они не понимают, у них лица, посмотрите, у них лица. Они такие, кто это? Кто это, нахуй? Они в ахуе просто. А мы медленно проплываем, так, улетели, блядь. А там этот пацанчик такой... Да ну нахуй, это же беспилотник! Скрыли, как банку консервную. Кого бы еще убить, блядь. А беспилотник еще умеет говорить, блядь, и у него датчики по датчикам подают там эти, блядь, данные, где находится еще, блядь, враг. Враг находится вот там за той горой. Полетели. Вон он. Вон враг, блядь. И тут подъезжает. Я его убью, блядь. Это как два громосеки такие. Это, блядь, это остров, блядь, разъебанных этих роботов. Был такой фильм. Остров какого-то ржавого капитана, блядь. Пиздец. Короче, меня просто, блядь, уже просто плющит, нахуй. От этой игры. А там меня кто-то уже долбит, блядь. Т-49 не переебал, но я все равно еду. Скорее. Где враг, блядь? Враг повержен. Наш беспилотник, бля, очень хорошо все среагировал, все просто заебись. Все отлично. Ждем Исуху. А 44-ка там, блядь, что-то. Сука, да я один, помогите. Нет, сос. А я говорю, какой сос? Ты насос, давай уже, ладно, хусин. За родину, блядь. Все, он умер. Блядь, ну что же вы, други. А мы выжидаем, блядь. Так, блядь. Едут. Сейчас они тут будут, точно. Вон он, выплывает. Тун-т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 ун. Бля, этот Star Wars, блядь. Выезжает такой, нихуя, он танк, прям танк, блядь. Квадратный выстрел, блядь, произведен. Плюшич ему еще тоже кто-то прохуярил. Блядь. Вот такие вот перестрелки у нас тут получаются. Ускорим немножечко движуху. Тут еще выезжает его друга. И нет, о нет, блядь, о ноу. Он разворачивает, блядь, пушенцию. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Блять, хейтер хуев, мови, блядь. Они говорят, нет, мы убьем тебя, падла. И вот он выехал, блядь, из третьей. Такие вот, блядь, перестрелки, блядь, летят в замедленном действии. Все это на фоне, блядь, пиздатых таких гор Кавказа, блядь, какого-то, наверное. И все, и осталась одна груда металлолома от меня. Ну, миссию мы свою выполнили. Между прочим, я нахуярил 3000 дамага. Этих завалили тоже. И, в общем-то, я бы сказал, что не все так плохо. Но наши, конечно, все, блядь, сзади меня то, что был из Суха третий, все проебали. Нашу аналитику катку слили, я им пишу, блядь, мудачье. Но зато, блядь, тигр у нас стоит, блядь, берет захват. Фуловый, блядь. Фуловый тигр зато берет, блядь, захват. Молодцы, блядь, хули.
М103 фуловый, все такие довольные, молодцы, блядь, куда-то сбоку, блядь, заехали, базу взяли, малолики, блядь, пиздец. Ну, чуть ли не слили Катыч. Вот такой вот изи Катыч. Ладно, всем пока, в общем, блядь. Поприкалывались и хорош.